Приветствую всех на канале Страна рецептов. Сегодня готовлю ленивый штрудель. Этот вариант готовится очень быстро, просто, а получается невероятно вкусно. Итак, давайте приступим. Понадобятся эти продукты. Для начала на раскаленной сковороде прокалю немного грецкий орех. Долго я его не обжариваю, совсем чуть-чуть. Произвольно нарезаю хорошо промытый чернослив. Нарезаю яблоки кусочками. Измельчаю грецкий орех. В сковороде растопила кусочек сливочного масла и отправила туда яблоки. Тушу это все на среднем огне. Следом отправляю чернослив и вяленую клюкву. Либо можно использовать вяленую вишню. Далее добавляю 2 столовые ложки коньяка. Постепенно яблоки начинают выделять сок. Ставлю на маленький огонь и продолжаю тушить. Добавляю сахар. Если сока выделилось очень мало, можно добавить воды. Далее тушу до мягкости яблок и чтобы влага вся выпарилась. Начинка практически остыла. На данном этапе я взбиваю яйцо с сахаром и смазываю лаваш. Так как лаваш большой по размеру, начинку я распределю посередине. На первый взгляд может показаться, что начинки очень мало. На самом деле ее вполне достаточно. Добавляю грецкий орех и сворачиваю все это в рулет. А так как у меня лаваш сегодня очень и очень тонкий, сворачиваю именно таким способом, подворачивая края внутрь. А если лаваш такой же большой по размеру, но более плотный, лучше всего разрезать его пополам и сделать штрудель из одной половины. Рулет выложила на противень, застеленный пергаментной бумагой. Смазываю желтком и посыпаю немного сахаром. Ставлю запекать в разогретую духовку до 180 градусов, минут 10-15. Ну вот и все, ленивый штрудель из лаваша готов. Даю штруделю остыть, посыпаю сахарной пудрой и подаю к столу. Он получился слегка хрустящий, минимум теста и максимум начинки. Кстати, о начинке. Коньяк совершенно не чувствуется, но придает особый аромат. Пресный лаваш пропитывается такой яркой по вкусу и сочной начинкой, и после выпечки посыпается сахарной пудрой, однозначно блюдо получается вкуснейшее. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем приятного аппетита и до новых рецептов, друзья!